Здравствуйте, друзья! В этом видео я хотел показать один из наших объектов. Сейчас я приехал на Ленинский проспект 64. В этом доме мы выполняем два объекта. Ну, всего мы в этом доме сделали три квартиры, получается. Сейчас одну закончили, вторую. И будем делать другую. Сейчас я покажу один из наших объектов. Что тут происходит, что мы сделали. Да, Семен, привет. Привет. Рассказывай, что у тебя получилось. В общем, было два отсекающие крана. Мы их перенесли вниз. Включили стоять. Соответственно, у нас получается тут установили два фильтра, да, и два счетчика, правильно? И здесь И гибкая регулятор подложка. давления. Ну, соответственно, сюда провели сливную трубу, получается, и здесь устанавливается кухня, да, у нас. Все это корбом закрывается. Вот механизм тоже самоскрывающийся, вот так делаешь, он сам скрывается. Ну, а нижние какие они? А нижние вот не все, вот некоторые сами закрываются, тоже вот так вот делаешь, сами скрываются. А некоторые вот, Просто открыл, закрыл, да? вот. Но здесь еще кухончики придут, да? Да, Тут еще. плита будет, получается, фартук будет стеклянный. Тут только отсекающие краны были. Ага. Вот дальше фильтра, Ага. регуляторы давления, счетчики. На биде тройник. Это горячая вода. И ушло уже на умывальник и на ванну. Ну, здесь получается у нас симметричная резка получилась, да, то есть вот по бокам. Вот этот кусок и вот этот кусок. Здесь отсюда начинали целиковые идти, и справа тоже целиковые начали плитку. Для того, чтобы когда человек заходит, у него не было неправильное впечатление. Держалась, хорошо сделано. Да, держится нормально. Везде затирку все сделали, все аккуратненько. Вот. Обои без стыков, без всего, швов, ничего не видно. И плитка мне здесь нравится, плитка хорошая. А плитку вы сами выбирали? Неля у нас все. Неля выбирали? Ага. Здравствуйте. Здравствуйте, вот меня Виктор зовут, это моя бабушка Тамара. Вот. Хотим сказать спасибо вашей компании, вот новая история, за хороший ремонт, довольны мы всем. Вот бабушка тоже скажет слово. Можем даже показать. Квартира 50 квадратов. Плюс-минус евро студия. Довольны ремонтом. Давайте мы вам заснимем, посмотрим. У нас... Давайте. Давайте. Мы сейчас, получается, находимся в этой комнате, да? Сейчас вы приехали, принесли свои вещи. Да. Ну, расскажите своими словами, что вам больше всего понравилось, что вы хотели сами сделать. Все очень понравилось. У нас утеплили... Балкон, да, получается? Утепленный балкон, посмотрите. Теплые полы. Все, теплые полы, все вот так. Дальше начинаем с кухни. Нам делали, как сказать, штукатурка или заново после строителей. Нам два слоя наводили. Один раствором делали стены, и вторым раствором делали стены. Ну, понятно. Потолки выравнивали, пол выравнивали. Все, очень большая работа проведена. Розетки меняли, делали. Розетки, получается, везде на один уровень, да, решили сделать? Да. Теперь дальше пройдем дальше. Мы решили под 45 градусов выложить плитку. То есть вот здесь плитка, получается, да, этот переход. И, соответственно, вот здесь. Вот. Под 45 градусов так решили везде выложить плитку. Потом из этой же плитки решили сделать плинтус вот такой. Вот. Розетки пришлось поставить наружные и также включатель по той причине, что если мы демонтировали бы, ну, или бы нам пришлось бы штробить эти стены, да, то есть повторить такую декоративную штукатурку было сложно, а у нас задача была просто покрасить эти стены. Вот. По поводу вот здесь вот такой потолок у нас получается из гипсокартона. 5 светильников поставили.
точных. Вот. Ну, здесь перед тем, как зашивать, мы, получается, сделали утеплитель, еще утеплили потолок, после его начали зашивать. Также по поводу пола. Также сделали теплый пол. Перед теплым полом мы там настелили, получается, ну, специальный отражатель вот, для этих целей. Вот. И как-то вот так. Тут панорамное остекление, к сожалению, однокамерное. Вот. И такое грязное окно у нас, к сожалению, сейчас. Вот. Ну, в будущем, я думаю, будет красивее. Тут однокамерное остекление. Ну, в будущем будет оно. Ну, тут двухкамерное и более утепленное. Как-то так. С балконом как-то вот такая история. Тут вот такой вид на улицу. Это одна сторона дома. Пользуюсь моментом, сниму тоже. Вот так выглядит снаружи этот дом. А подоконник решили мы сделать вот таким образом. То есть из самой же этой плитки, которая тут была выложена, из нее уже решили сделать вот такой подоконник. Эта квартира получается евро-двушка, то есть вот это как гостиные, такие кухни. Здесь лежат вещи уже заказчицы. Вот, они решили вот таким образом закрыть. Из тех моментов, которые они решили сделать, тут решили по всей квартире, в комнатах везде под 45 градусов выложить вот такую плитку. Вот такую плитку. Плитка, правда, там она была кривее на 1 мм. Вот. Потом решили сделать вот такие плинтуса из этой же плитки. И сверху мы специальной краской покрасили. Потом подбирали цвет, более-менее максимально похожий. Поставили вот такие выключатели. Вот. Потолок сделали натяжной. Ну, вот видно, никаких щелей, ничего нет. Хотя стена была от штукатуры не по маякам. Решили вот такую люстру поставить. Здесь вот такое панорамное остекление. Ну, достаточно теплое, двухкамерное. Подойду ближе, также покажу. На потолке решили сделать скрытый карниз. То есть вот эти места вот так отшпаклевали. Ну, там будет скрытый карниз. Вот так выглядит этот двор. Вот так выглядит панорамное осветление. Это другая часть. То есть это зона кухни получается, а здесь зона гостиной, скажем так. Тут уже успели установить мебель. Ну, правда, не все элементы. Вот. Наверху будет вытяжка. Ну, как-то вот так вот. Плитка была достаточно кривая, но несмотря на это, в принципе, у нас достаточно ровно получилось уложить ее. Вот так она выглядит. Без всяких переходов и всяких там моментов, скажем так. Правда, квартира не убрана, но мы только приехали сюда. Вот так соединяется плинтус между собой. По обоям можно обратить внимание, никаких швов, ничего нет. Вот. Без переходов, без всего. То есть стыков обоев, короче, не видно. Так, вот точные светильники. Здесь решили сделать просто дверной проем. Вот такой. Вот. Плитка без перехода, без порогов, без всего. Тут получается, да? Вот так выглядит тут коридор. Вот такие обои в коридоре. Вот такой натяжной потолок. Ну, белый матовый обычный, скажем так. Вот такая дверь. Так, это входная дверь. Ну, я порекомендовал заказчикам поменять ее, так как до этого дверь, которая была, она совсем очень слабая была. Вот такой шкафчик тут расположился у нас, получается. Здесь вот такой щит. Щит не стали мы утапливать. Оставили как есть. Так, поехали дальше. Шкафчик, кстати, там тоже по размеру подобрали. Изначально мы планировали здесь сделать купе,
Потом решили вот такой интересный шкафчик подобрать. Вот. Ну, в принципе, тоже достаточно хорошо смотрится. Получается, вот так стыкуется плитка между собой, да, без порожков, без всего. Ну, как я конечно хотел. Здесь тоже получается на полу керамогранит, выложили под 45 градусов. Наружные углы сделали тоже под 45 градусов, распилили все. Тут будет стоять, получается, у нас стиралка. Здесь слив, чтобы ничего не попадало, там решили закрыть. Это подача воды. Тут стоит у нас резерв. Здесь получается у нас люк. Открывается вот таким образом. Сначала одна часть. Аккуратненько. Ну, так плавно, аккуратно открываем. Специальный механизм, который после выложили. Вот. Там сделали шумоизоляцию. Здесь счетчики стоят и все остальные соединения. Так, здесь получается стоит у нас гигиенический душ. Просто открывается, холодное и горячее. Ну, как-то вот так вот получается у нас выглядит ванна. И вот такая плитка. В целом вроде интересно получилось. Как-то так. И получается вот эта комната. Здесь вот такую дверь подобрали интересную. То есть красивая ручка. Сначала поставили дверь, установили дверь, поставили наличники. Потом, ну, мы поставили плинтуса и сверху после покрасили. Хочу также обратиться на такую мелочь ваше внимание, что все углы в плинтусах распилены под 45 градусов по всей квартире. Вот так выглядит сама дверь, получается. Вот. Ну, в принципе, такая интересная дверь. Вот такая ручка двери. Вот. Вот здесь также получаются такие плинтуса. И, соответственно, также вся плитка под 45 градусов распилена. Здесь теплый пол у нас стоит для балкона. Так. Ну, получается как-то вот так. Тут натяжной потолок у нас белый матовый. Ну и, соответственно, здесь просто решетки стоят. Вот такую люстру решили поставить. Здесь также решили сделать скрытый карниз. Вот такой. Вот. Окно. Ну, потолок. Потолок как потолок. В принципе, как-то так. Вот так смотрится весь пол. Ну, так смотрится вся комната. Тут поклеены обои, нигде никаких стыков, шов, ничего не заметно. Вот так можно везде пройти. В принципе, как-то вот так. А вообще, когда выбирали бригаду, много вообще мастеров сравнивали, частных? Много. А сколько человек сравнили? Ну, сколько бригад, мастеров сравнили вообще, когда определились с бригадой? У нас, я не знаю, у нас человек 5 было. Ага. Один еврей